Уже голод. Немного. Было хорошее местечко. Папа, где там у нас свечи, чтобы жарить? Держи палатку, а то она сейчас улетит. Да не улетит. Папа. Хорошо. Ты что тут копаешь? О, червяка хочу найти. У тебя червяка нету? А вот уже есть. О, класс, а ну покажи. Нашел? Папа! Вот еще. Сколько нашел червяка? 3, 3 червяка, все, это точно будет даже 4, три только рыбы. маленькие. Давай в коробочку какую-то. Там не можно я тоже найду, Давай сюда, открываем удочку. Я скоро уже. Давай Антошке. Делить Антошка, червяка на несколько давай. частей. Не надо, у нас тут несколько этих есть. Дай мне быстро. Папа, дай мне надо искать палочки, чтобы они, чтобы зажигать костер. Да, складывай вот в эту ямку. Хорошо. Антон. Тоха, первая рыбалка, открываем сезон. Дубль, один Червяка уже рыбалка. поймали. Хорошо. Да, Червяков. червяки еще здесь, еще не убежали. Ох, и, наверное, уже не будет наша рыба. Все, пропала. Червяки, наверное, уже все, капец. Куда побежала? Анюта, Анечка, а для чего тебе палки? Чтобы костер зажигать. Тоже вытягивай. Моя удочка крестный подарил. По одному. Вот так вот все. Так, кто натянул? Ой, давай. Смотри, какая интересная. Надо палатку накрыть. Сегодня ветер сильный. Так, берем крючок. Теперь самое главное — одеть червяка. Ты умеешь? Угу. Закончик. Надо, чтобы он весь червяк полностью в него спрятать. Я помню, вспомнил. Не умею так. Ну, пробуй, как получится. Не могу даже по-человечески. Проколоть. Ну вот, проколоть. Надо так, чтобы остренького не было видно. Теперь даже ничего не видно. Вот, крючок. Его не заметите, рыбы. Ну все, давай бери удочку. Аккуратно, чтобы только не споймался на ней. Чтоб я не споймался. Ну да. Ах, хоть бы повезло. И аккуратно запускай. Только не в камыш. Теперь одевай опять червяка. Червяка потерял. Да. Да? Мы его потеряли? Иди лови своих червяков, а то они эти разбегутся. Давай. О, отлично.
Пенек движется. Тебя даже клюет. А? Пенек, нет, не надо. Ой. Мне кажется, что мой червяк уже кто-то съел. Ой, не надо только сюда залететь. Не залети, пожалуйста, ё-моё. Споймал? Нет. Увидишь, что что-то шлифается. Вот и потом. Зачем? Валя все пусенькие потому. Тебе хватит. Валя... Рыбку. Анютка, смотри. Вот такая папа рыбку поймал. Хорошая. Ну, чуть-чуть кровка, но хорошая рыба. Ну все, давай в эту Большую часть кучу, я... рядом с этой кучей высыпай. В рот и это на шпажке и поджарите. Да не в кучу, а рядышком. Рядом, вот тут. Да, вот тут высыпай. О, ты много принесла дров. Мы теперь будем потихоньку Мы разжигать. вот тут вот сделаем, давайте. И будем... Не, давайте мы сначала Давайте мы... сосиски еще подготовим. Да, но я пока с костром займусь. На палочку надо их набить. Так, лес... О, да, пускай будет. Это? Конечно, оно сгорит. Да поверни его назад. Чтоб шашлык понял. Просто ее будешь... Ну, у нас же не шашлык. Вот такие теперь складывай. Подожди. Так, теперь Мелких-мелких. вот этих. Нет, веточки. Надо веточки сначала складывать. Если их складывать домиком, Да, тогда, кстати, будет как хорошо. шалаш, Да, тогда будет костер оно хороший. будет быстро разжигаться. Я сделаю дырочку хочу. Вот как-то. Ну, ты сначала, можно вот даже из камыша вот сложить. Да. Оно вот так вот будет. Оно разгорится, быстро сгорит. Воздух сохранялся. Так, детям спички не игрушка, но при родителях Можно. лови. Только... Ну я. Споймали. Все, А давай. щепочки. Надо подождать, когда закончится ветер. О, бумажка. Наклоняйся. Не, оно разгорится и так. Берешь одну спичку и под низ. Ветер сильный. Спичку не выбрасываешь, да, пускай тоже горит. Ветерок. Когда же это ветер утихнет? Надо вот так делать. Переворачивай спичку, потому что гореть нечему будет. Спичка должна гореть. Ой, Дальше ее подсовывай туда, чтобы больше. Ну что, что-то получается. Давай мы сейчас. Может, спичку? Не надо пока спички. Огонь! Ура!
корочки подбрасывай. О, какая она красная становится. Кто? Вот корочка красная. О, я знаю, вот такие вот, кстати, хорошо горят. Поменяется легко. Ну все, костер разжигается. Так, в нашем уявном списке делаем галочку про костер. Еще за ним полфа. О, это два вот. Ой, Всем хватит сосисок? я думаю, что да. Мама, смотри, какой у нас уже костер. Так, о, уже 3 сосиски у тебя есть. Ты же аккуратно, а то дырку сделаешь, она будет вытекать потом через дырку, эта сосиска твоя. Это я могу всё. Истинный хирург. Да что за сосиска такая? Ты прямо как хирург. Играет в доктора с Настоящий. сосиской. Настоящий. А кто говорил, что... Вот как надо размножать огонь. Мама, колбасище. Что же такая колбасище? Как у меня надеть? Коза. Это, Коза. а как ты умеешь петь? А вон там, идите, будет вам музыка. А мы ее просто на костре будем или в фольгу? Можно Ну, попробовать начало одну фольгу Начало... замотать парочку, а парочку на костре. Не-не-не-не. Начало замотать Я палочку. считаю, что лучше фольгу. Папа, Все. вот, Да. смотрите. А, еще она казала. О, тут уже всем будет по несколько Так, сосисок. еще на колбасиске. Если одинаково и такие же палочки, еще как палочки, еще столько сосисок. На всех хватит. Даже немножко по дороге можно хватить. И последняя сосисочка. У тебя получится аккуратненько? Надеюсь. Тон, это не надо делать. Ой. А лучше чёрки вот эти. О, молодец, ровно получилось. Ну, Супер. Давай теперь- 5. Молодец. Аккуратненько огнем, чтобы только волосы не спалил. Вот. Что это? Папа. Это вот наша супер плита. Это лягушка. Горит! Горит! Легко воспламеняется. Только не сгори, пожалуйста, умоляю. Умоляю, не гори, умоляю. Аня, ты как-то далека. Красиво было. А может надо палку посмажить? Не плывет там будет так. Гори. Прошу, гори. В мою пользу. В мою пользу. Да, спасибо. Я